Это мой дом. Здесь потолок сел. И здесь огромные трещины, несущие стены по всему периметру. Все лопнуло. С той стороны тоже лопнула кусок стены, поэтому нет цвета, но красноцветом лопнула. И собственно, это все, что нас ограждало от, э, от того, чтобы нас не засыпало камнями. То есть сюда вылетел камень один большой и быстро закрыли двери и, так скажем, нас и не завалило ничем. Работают ребята, конечно, но это, это жесть. Прилетев Шахет, вот сюда, буквально два метра от дома, чудом остались живые, но остались без дома. Дом визнали непригодним до експлуатації і підлягає зносу. Много було очривов, дуже много дуже зривов, і тріслося все. А потім останній був в пікірував і попав. Мы просто схватили вещи и побежали. Выбежали на улицу, все горело огнем. Побежали сюда, тушили ведрами, служ, руками набирали воду и тушили, потому что горело. Мы не знали, горит дом или горит что. Я просто со всеми вещами бежала сюда по лужам и тушить огонь, чтобы не загорелся дом. 22 січня був день народження, а 27 был був другий. Я очень благодарна Богу, что мы живы, и очень благодарна всем, кто мне помог в это трудное время. И оказал всякую помощь, помогали финансово, и приходили, помогали разгребать все.